Здравствуйте, мои дорогие, с вами Свеча Таро. И сегодня мы с вами посмотрим такие святочно-рождественские староновогодние гадания. Что же у нас стучит, гремит, на пороге стоит? Давайте посмотрим, какая тема у нас сегодня будет важная для вас. Итак, а у нас идет тема выбора. По двоечке жезлов, вот знаете, это когда стоишь, когда понимаешь, что какой-то этап в жизни закончился, у тебя перед тобой какие-то новые шансы открываются, но ты еще сам или сама не понимаешь, что это за шанс, перспективы уже какие-то виднеются, но ты еще не знаешь, куда пойти, куда податься, да, в какую сторону направить. А почему? А посмотрите, десяточка мечей – это вот, как я уже сказала, да, это было окончание какого-то этапа у вас, да, вот кто себя узнает, кто меня услышит, да, тогда смотрите дальше, это вот про вас, то есть был какой-то этап, который у вас не так давно закончился, и сейчас вот вы как будто плывете вот по течению реки, по течению жизни, да, и вот уже на то, что у вас умерло, тот вот этап, да, вы уже смотрите и уже готовы, в принципе, отпустить, но еще не знаете, как двигаться дальше. А будете двигаться, потому что, посмотрите, помощь идет, помощь уже в пути, и высшие силы вам будут помогать, направлять, да, только вы обращайте внимание, пожалуйста, на те знаки, которые будут вам давать сверху, потому что время идет кармическое, время идет очень сильное, посмотрите, высший суд, а высший суд, это мы проходим очередные уроки, и если вы этот урок прошли отлично, замечательно, и готовы отпустить старое, чтобы идти в новое, посмотрите, какая карта замечательная, да, то высшие силы вам уже вас встречают, да, и вам говорят, мы протягиваем тебе руку, возьми нашу помощь и иди с нами. И все, что тебе не хватало, посмотрите, вот по пятерочке пентаклей, да, это или финансы не хватают, да, или не хватает финансов, или не хватает духовного какого-то развития, не хватает вот именно душевных каких-то моментов, да, вот то, что вам не хватало до этого, да, то придет в вашу жизнь, понимаете? И да, возможно, вот по рыцарю пентаклей это затянувшаяся какая-то ситуация может быть, да, но мои хорошие, это кармическая ситуация, и она разрешится с пользой для вас и вам во благо. Просто доверьтесь высшим силам, и у вас все будет отлично. Я желаю